Здравствуйте, меня зовут Татьяна Смирнова. Буквально год назад у меня был страшный кашель, которым я мучилась полгода, ничего не могла сделать, никакие препараты мне не помогали. Я познакомилась с компанией EPL, начала принимать продукцию компании, и буквально через 2-3 месяца у меня просто незаметно как прошел кашель. Я даже не обратила внимания, в какой момент он у меня прекратился. Я принимала леденцы Мелс, это противопаразитарка, Альт, противоаллергенные, GTS, это комплекс витаминов. Кроме этого я пила очень много других препаратов, то есть я пробовала все. Но вот буквально после приема вот этих леденцов у меня на самом деле проблема была решена. Спасибо компании.